Третій раунд вибору на осліп добігає кінця. Тренери із нетерпінням чекають на завершальний виступ. І, хоча бути останніми завжди найскладніше, ці двоє не втрачають оптимізму. Дружня підтримка їм гарантована не лише у залі очікування, а й на сцені. Привіт, я Дженіс. Я Нікіта. Ми дует. Учився в школі, і тут в восьмому класі приходить такого чоловіка, як Нікіта. І все, і одразу здружились з ним. Сидели за однією партою. Я не пользовался, так сказать, в школе сильно авторитетом. А он же спел там все, первый парень на деревне. У ним бегали все. И тут Никита решил заняться гитарой. Нас вот так вот связало, что мы работаем до сих пор вместе в одном коллективе. Мы постоянно ходили репетировали, репетировали на работе, репетировали дома. Мы на этом проекте хотим, чтобы вся страна увидела, нас услышала, как мы поем. И очень хочется себя реализовать здесь и показать. Не зная правды, просто шел за ней, убивая навсегда свою мечту, но только ту кого не мог понять. Кто так любит наши тренеры So Здравствуйте. Здравствуйте. здравствуйте, здравствуйте, друзья. Как вас зовут? Меня здесь Никита. А друзья. я думал, а я думал Леня и Володя. Я їздив якраз до льоні на творчий вечір а, в Юрмалу і співав його пісню. І перше, що він мені позвонив, каже: Слава давай дуетом споємо аеропорти. І я йому кажу, слухай, я би співав аеропорти, але я «ри» не вимовляю, буде смішно дуже. І кажу: давай, я буду співати, я буду завжди з тобою там мало букру. От а, але ця, цей дует я вважаю, що це одне з найяскравіших а, пісень останнього часу, які там були в російській естраві. Большое вам за выбор песни. Спасибо вам. Спасибо. Ну вы очень зажгли. Почему я не повернулась? Я уже э, достаточно набралась к себе в команду участников. И, конечно, сегодня я понимаю, что я должна быть очень избирательной. В любом случае, я вас поздравляю, вы в моей команде. Спасибо. Спасибо большое. Добрал, пацанов, добрал. В одном номере сразу два, круто. Два в одном. Два Шампунь и кондиционер. Да. <свят> По дуэтам, я спец, были <свят> в моей жизни дуэты. Ну да, Лазарева, своя история, гурт Смэш, дуэтность. Дуэт вообще открывает много перспектив. Очень много красивых можно взять песен и разложить на... В голосе и сделать это красиво Сережа, для всех. Да, Слав. А кто из них, как ты думаешь, Сережа, а кто Влад. Молодец сейчас, молодец. Друзья, вы, Денис и Никита. Это ваши имена, ваше будущее. Вас будут знать именно так. Я очень надеюсь, что мы с вами действительно много сделаем интересного на этом проекте. Добро пожаловать! Да. Двойной удар. Ну вот так и будем носить. По девичьим Сережа, по девичьим коли сердцам. Сережа. Когда мы наступный раз будем в одном проекте, ты можешь внести в пункт в контракте студия там, не знаю, один плюс один, что обязывается запретить Святослава Корчуку троллить Сергея Лазарева. Ты и знаешь, все нет. Будет, и все будет сам, нормально. Самое самое интересное, что я получаю истинное удовольствие от твоего троллинга, и ты же понимаешь. Правда, правда. Я просто не могу, ну прям вот сам на это, ну правда. Нет, мне просто очень нравится, что ты знаешь вообще о существовании такой группы, для меня честь большая. Какой группы? Сколько лет прошло, а У тебя все в памяти, это здорово. так круто. Ну! я До там бути складом не можна сваритися в житті. <ривіт> а я щось таке, за що ви можете посваритися? якщо, якщо вам дорого прийде така ви закухається таку жінку, як я? А вона така єдина, і що буде? Я думаю, Нікіта <ривіт> уступить. Бать, ні, ну да. і ну, Я да. Я вас дуже, дуже повірила. Скоро побачимося. Я вітаю вас! Я вітаю вас, в команді. Голос наступної неділі. Нам буде чим вас дивувати. Это вы точно не делал. У <звучит> меня, меня ж, знаешь, меня в кресло По нотам и по энергетике вы меня абсолютно зашли, вы просто покорили меня. Вид <звучит> знания. Я вас обожаю. Спасибо. Очень люблю. Обещаю, вы не У него девушка уже есть, поэтому <звучит> этому ему нужен мальчик. Мы хотим тебя! Участник, который и без нот. Хто і як змусить наставників картати себе до віку. Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі не прощу тебе, та да, да. Це голос країни перезавантаження. Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень. Розверніся, брат.